любезная, как поживаешь? А ты сюда зачем пришел? Жена узнает, обозлится. А ну ее, стара как пес, мне надоело с ней возиться. А я вас выгоню. Ай, не гоните, помилосердуйте. Покою нет. Попочите, преподнесите. И ни за что, хочу ты, не просите. Хоть малую тулику. Убирайтесь. Я сейчас, позвольте, столь любезная. Я вижу только плохо что-то. Позвольте. Это что у вас? Рука. Рука. Неужели рука? А это что? Шея. О, Боже мой, какая шея! Ну, а позвольте, великолепная солоха, еще одно хочу я вас спросить. Что ты за вещь, какого сорту? Причем дальше... Убирай к черту! И право, как не стыдно вам, ведь есть жена у вас. Ну, ее старуху. А вот послушайте, дражайшая солоха, какую песенку для вас я сочинил. Ну, пойте, да скорее уходите. Бабок бесу привязалась, сокоянным сопозналась. Напусти, молит, в душу греховную сатанинскую язву любовную. Добрый бес отвещал, прямо дело начал. Ох, люди мне, мокрый всех погрязающу. Ох, горе мне, шепну тебя, солоха, на пиршество любви призывай. Зла, как бес, моя старуха, что не скажешь, лезет в ухо. Как попало, дарит колотушками, кочеркой, сковородой и подушками. Ас смиренный молчу. Отвещать не хочу. Ох, люди мне, вопри всех погрязающу. Ох, горе мне, шепну тебя, солоха, на пиршество любви.
кричать, не слышу. О, Боже, Боже мой, стороннее лице! Горе, горе, горе мне укоянному! О, срамота, срамота, всяческая срамота! Пришел последний час, Солоха, спрячьте, спрячьте, ради Бога, ради Бога! Не спрячу! Смилуйте, Солоха! Куда еще? Хоть под кровать! Все под кровать, вешловки! А не хотите ли в мешок? Куда-нибудь, Солоха! Полезайте!